Танковий батальйон 110-ї МВР. хочемо висловити щиру подяку Назару Лемберг ТБ і підписникам групи Лемберг Чата за вашу неймовірну підтримку. Завдяки вашій допомозі вдалося закрити збір на придбання буса, який вже виконує бойові завдання і рятує життя наших побратимів на передовій. Цей бус це не просто транспорт, це символ єдності, довіри та спільної боротьби за нашу перемогу. Дякуємо кожному, хто долучився. Вы наша надея и опора в Пилу. Разом мы сила. Слава Украине! Героям слава! Давай. Нет, давай, почему я? Ну, давай ты. Ну, давай. Ну, вы-то не будете орать? Нет, нет, конечно, нет. Я буду тихо, очень хорошо, а, ну... Как ваше ничего сегодня? Прекрасно. Все хорошо. Все хорошо. Что-то сегодня все какие-то очень на нервах. Не знаете, почему? Не, не, не Все хорошо. Я прекрасно все. Да, друзья, мне нужно пример. Давайте отставим. Сразу Давайте, отставим. Давайте. У меня вопрос есть. Пытался задать Давай. другим, а нам это не интересно. Давайте я вам его задам. Давайте. Мне интересно, почему вот близкие друзья Армения и Азербайджан предали Россию в очередной раз и пошли вот к этому дяде Сэму. Есть русская поговорка с катертью... Нас... Но мы крепчаем. Нет, с катертью дорога. А, уже не надо. Ну столько времени, столько усилий было потрачено не, на вот не, не, не. неблагодарных Я вот этих обоих. Это твои, твои выводы. Я сказал, скатерть дорога, все. Не нуж, второй не, вопрос. Не нужны они России. Вопрос номер два. Да. Давай. Не нужны они России. Это разобьем. Дальше. Что это? Дальше. Второй вопрос. Вопрос номер два. Задаем. Вопрос, а вы задаете, задавайте. Не, не вы, вы, вы. А я не хорошо. Я... Они больше России не нужны? Я сказал, с дорога. Ага, до а... до Все, до свидос. До свиду. Хорошо. А вот этот коридор. Паскаевиша, поскорее к нам воз. Все, понял. Поехали. Второй вопрос. Что вы ожидаете? Ожидаете, как то по-русски. Ожидаете, да. Ожидаете. ожидаете. Да ну да. Чего вы ожидаете вот от этой встречи в, на Аляске, что будет между Путиным и Трампом? Ничего. Вообще. Ага, вообще ничего. А зачем он туда едет? Забираем Одессу, забираем Николаев. Как обычно, все идет по порядку. Ну, чтобы забрать Одессу и Николаев, нужно быть в Одессе в Николаеве. А он в Аляску, ну, Это ну, вообще в другой ну, стороне. Тримайтесь, хлопцы, тримайтесь, все будет доброе, все будет доброе. Так он не в эту сторону поехал, чтобы забрать Одессу и Николаев? Ну, я сказал свое мнение. Дальше что? Хорошо. Тримайтесь. Хлопцы, тримайтесь, тримайтесь. Угу. Вопрос номер три. Три, давай. Как вы думаете, российская империя в конце все-таки получила вот эти деньги за Аляску, либо ни хрена? А вы державную? Конечно могу. Будь ласка. Ласк... Но я государственным языком разговариваю с украинцами. Ну я россиянин. Ну, Будь вот. ласка. С россиянином я не разговариваю. Ага, вот чем дело. Yeah. Не нужно россиянинам. Я, я, я там не был гроші я кошти не считав, не знаю. Ага. А давно на, на России такой тренд учить украинский язык? Шоб ты був в курсе? В Росії 30% це українці. І ви воюєте ну, да. самі собою, щоб ти знав? Ні, ці українці вони на заданні, вони Росію із нутри. Хлопці, хлопчик, будь ласка, будь добра. Я добрий. 200 років вони вже пишуться русскими. А хто такі русские? А 200 руки уже пишутся русские. А, а как это может быть 200 лет э, писаться русские, если русский придумал Сталин? А это а вот я русский, глянь на меня. Вот, я русский. Да. Вот может, глянь может на вы глянь мне на сможете меня. рассказать, вот глянь где где вот, русские, вот. где плотно на России проживают русские, где есть слухай, русская слухай, республика? Слухай, слухай, слухай меня, хлопчик. Слухаю, Вико. Волосы светлые, очи светлые, голубые, губы полные, низ ровный, уши вот они. Я все есть, я это есть русский. Чушманы. А славянин а вот это русский, а русский, правильно? А вот, хлопчик. А вот ты хлопчик, что ты мне маня... типа турок? какой-то ты черный весь, черный. А вот я русский, а ты черный. Uh -huh. А русский так. это славянин, я правильно понял? Да, так, так, хлопец, так. А поляк, поля, поляки, они русские? Так, хлопчик, так. И сербы русские? Так, хлопчик, У. так. Понятно, очень интересно. Так. А вот а где русские проживают плотно, Вот где русская республика? Ну, это і есть Россия, это есть русские. Россия это федерация. Чеченцы, они же не русские. Правильно, хлопчик, правильно. Чтобы не ображать все нации, чтобы не принижать. И мы кажемо, мы кажемо, это все Россия. Вы наши, вы равны нам. Все, кто бы не был. Почему? И есть Россия, как бы Россия. Ага. А мы? россияне где в этой России? Везде, хлопчик, везде. Ага. И Москва, и Владивосток, ага. и Хабаровск, и Краснодар, и Калининград. Везде, хлопчик, везде. То бишь, русские это цыгане, я правильно понимаю? Цыгане ведь тоже везде. Нет. Вот я тебе хочу один секрет. ответить один секрет. Давай. Что русские вместе с украинцами завоевали и Сибирь, и Кавказ, и все остальное прочее вместе. А вы сейчас скажете, а это не ну, мы были. Це ну да, не украинцы завоевали потом русские позади ходили и срали только везде. Так, что еще тебя волнует? Давай. Меня волнует вопрос, где русская республика? Я при... сказали, Я за русских... РСФР, РСФР, Российская Советская Федеративная Республика. Какая, какая республика? Федеративная. Ага. Понятно. Так. так. Ну, этой республики уже нету. А теперь, а теперь если мы имеем мозги, теперь убираем. Вы видите, это Российская, вот. это не Русская. Стоп, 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 стоп. Советская убираем. И что получается? Российская РФ. А где русская? Ты... Это российская. Русская я же за русскую спрашиваю, не за российскую. А, российская ты республика, ты не... да, о... есть. Ну как есть? Нету российской уже республики. Знаешь, не... Есть Российская Что? Федерация. Не а... тебе, дурачку. Не хочу. Не хотите объяснить? Объясните, пожалуйста. Мне очень интересно. Не... Как нужно сдать, где из русская республика Ой, все, унилий. В нас продовжується збір на 131-го БТРО 112 Бату. Збираємо ми на системи РЕБ. Системи РЕБ дуже потрібні. Системи РЕБ захищає наших хлопчиків та дівчат від недружніх дронів. Посилання на донати. є под каждым відео разом до перемоги.